фестиваль. Действительно, мы закрываем летний фестиваль. Открывается он весной. А сейчас мы его закрываем. Ладошки наверх. Прочитаю про пиратов, про отчаянных сатир, про вселенную, про звезды, про земный прекрасный мир. Полетим в далекий космос и на рыцарский турнир. Книга — самый верный компас. Книга — верный ориентир. Молодцы! Проверяю, как растет ваша энергия. Дело раз, ладоши захлопали. Делать главное, как обязательно, руки подняли, громко звучали. Молодцы, молодцы. Друзья, порядок у нас.